Усть-Сысольск, Сыктывкар. Такой родной для многих город. Есть в нем что-то особенное, сохранившееся от тех времен, когда это был небольшой уездный центр Вологодской губернии, который венчали главы белокаменных соборов, по тихим улицам не носились автомобили, а тишину не нарушала безвкусная музыка. И сейчас, несмотря на все реформы и катаклизмы, дух этой милой старины сохранился. Может быть потому, что планировали и строили в те времена добротно, основательно, так, чтобы хорошо было жить не только себе, но и потомкам. Покровская, Спасская, Трехсвятительская. Эти улицы, несмотря на то, что их переименовали, существуют. Сохранились и те островки, где время как будто остановилось. Вот один из них – старый невзрачный дом, вдоль которого проносятся машины. Некогда в нем жило большое счастливое семейство усть-сысольского купца Василия Платоновича Комлина. Об этом человеке, который четверть века верой и правдой служил Усть-Сысольску и очень много сделал и для города, и для людей в конце XIX – начале XX века, сохранилось очень мало информации. Можно даже сказать, что имя этого купца, крупнейшего благотворителя Коми-края, забыто. Но, как это часто бывает, нашелся человек, который раскрыл для нас эти почти забытые страницы истории. Я, к сожалению, не так давно узнала это имя и проявила к нему интерес. Точно так же, как и многие из горожан, которые наверняка знают о купцах Кузьбожевых, слышали о купцах Оплесниных, о доме купца Дербенева. Естественно, в первую очередь среди купечества, которое проживало в Усть-Сысольске, называется имя Суханова. Что же касается купца Комлина, оно, я считаю, незаслуженно забыто. И к своему стыду я, как историк, который не занимался краеведением, тоже узнала это имя не так давно. И мой интерес к Василию Платоновичу Комлину был связан не только с тем, что это наш родственник. Это прадед моего мужа. И поскольку жива еще внучка Василия Платоновича Комлина, она многое мне поведала о нем. И самое главное, что знакомство наше началось с дома, который стоит на улице Кирова, 33. Этот дом в настоящее время является последней деревянной купеческой усадьбой, где на первом этаже была лавка, на втором этаже проживало многочисленное семейство. У Василия Платоновича было 14 детей. Территория была очень большой, что там были склады, служебное помещение. Мне моя мама принесла вот эту фотографию. Это наша семейная реликвия. Фотография, которая подписана лично Василием Платоновичем Комлиным. Там есть подпись, и здесь написано: «Дарю сию карточку на добрую память Василию Ивановичу Беляеву, 1910 год, Василий Платонович Комлин», и его личная подпись. На этой фотографии дедушка Василий Платонович, рядом бабушка Христина Ильинична из рода Поповых, Жеребцовых, и ее дети. Здесь 22 человека. К настоящему времени мы точно установили судьбу, к сожалению, только 8 человек. Здесь изображена мама моей мамы. Эта фотография меня как раз и вдохновила на то, чтобы поглубже познакомиться с историей семьи Комлиных. Конечно, все приходилось добывать буквально по крупицам, поскольку роль
семьи Комлиных в истории Сыктывкара, экономической, социально-политической, культурной, была достаточно весома для провинциального города. Это были и богатые купцы, и влиятельные, которые участвовали в самоуправлении, которые занимались очень активно благотворительностью. Василий Комлин родился 27 декабря 1863 года. 6 лет наш герой отслужил в армии в пехотных частях. Потом занимался торговым делом, строил дома, воспитывал детей, верой и правдой служил родному Усть-Сысольску. Василий Платонович Комлин – потомственный купец, третий в поколении купцов. Хотя нужно сказать, что род Комлиных, который ведет свою историю с XVII века, и с 80-х годов XVIII века начинается торговая история Комлиных, ибо в числе тех первых 7 жителей Усть-Сысольска, которые захотели заявить о себе как о купечестве, то есть вступить в гильдейское купечество, был и Трофим Самойлович Комлин. И следом за ним еще 6 поколений торговой истории, связанной с Комлиным. Вот начав свои торговые дела с перепродажи товаров, он продавал поначалу опойки, это телячьи шкуры, продавал масло, дичь. Затем ассортимент продаваемых товаров становился все разнообразнее. Он вел не только розничную, но и оптовую торговлю. У него в городе были лавки, в том числе и бакалейные, пороховые склады в Дырносе. На берегу Сысолы стояли хлебные амбары и склады. И он постепенно к торговому делу приучает и старших сыновей. Кроме того, что он снабжал необходимыми товарами горожан, он обеспечивал их и в таких случаях, какой случился 3 июня 1898 года, когда великий князь Сергей Александрович Романов должен был приехать в Сыктывкар. И хотя великий князь просил, чтобы все прошло очень скромно, никаких завтраков, обедов, никаких торжеств, никаких расходов, тем не менее местное начальство решило, что нужно встретить соответствующее. И, естественно, они обратились к купцам Комлиным, и сохранились в архивах счета, которые предоставляют купцы Комлины, и разнообразные товары, которые необходимы были для благоустройства города. Это олифа, это белила, это лаки, краски, ткани. Одним словом, самые разнообразные товары, которые нужны были для того, чтобы привести город в порядок, чтобы убрать площадь, красились заборы, обновлялись фасады домов, там, где должна была торжественная процессия происходить, спуск к реке благоустраивался. И вот здесь тоже без них не обошлось. Надо ли говорить, что раньше богатые не забывали о бедных? Люди того времени старались на деле исполнять Христовы заповеди и жить евангельскими идеалами. В старину говорили: в рай входит святой милостыней, нищий богатым питается, а богатый молитвой нищего спасается. Если говорить о купечестве, то это был долг общественный. Раз они зарабатывают крупные капиталы, то они должны, соответственно, что-то как-то заботиться о своих ближних. Вот, на примере великоустюжских купцов Коми края можно сказать о том, что архангельских купцов Вятской губернии, то есть ближайших регионов, они значительную часть средств отдавали на благотворительство. В частности, например, купцы Дербеневы, Михаил Устинович Дербенев, были 3 брата, у них была торговая фирма в Великом Устюге и отделение в Усть-Сысольске и в Яринске. Вот, в бухгалтерских документах там за год, за два, 15-16 год, там около 3000 рублей. Это сумма немало по тем временам. Вот она отдавалась на строительство храмов, на помощь бедным, нуждающимся. Одно из известных в Усть-Сысольске было общество вспомоществования женской гимназии. Вот, там состояли многие купцы, наверное, практически все, наверное, там они платили членский взнос от 3 до 5 рублей.
Василий Петрович Оплеснин, братья Комлины, вот уже упомянут, Иван Платонович и Василий Платонович Комлины. Можно вспомнить, если это купцы купечества, плеяда купцов конца 19-го, начала 20 века, вот если немножко раньше копнуть, то Латкины, Михаил Николаевич Латкин, это, кстати, единственный купец первой гильдии. Он был активным благотворителем, он был инициатором таких благотворительных акций, можно так сказать, как учреждение женского училища. В 1858 году было учреждено вместе с Иваном Назаровичем Забоевым. Очень большие средства. Также Михаил Николаевич Латкин, он большую помощь оказывал публичной библиотеке в Усть-Сысольске. Многие купцы, они происходили из крестьян, и они прекрасно знали тяготы жизни. Они не забывали помогать ближним, трудиться на благо города своего, родного региона, края. Русское купечество считало для себя честью оказывать благотворительность. И поэтому ни одно событие, связанное с историей возникновения учебных заведений, учреждений здравоохранения, богадерин, монастырей, строительства и обслуживания храмов, библиотеки, все это не обходилось без участия купцов. Благотворительность распространялась в том числе и на женскую гимназию. Председателем попечительского совета гимназии, вот здесь первый выпуск женской гимназии. Здесь, в числе прочих, дочь Василия Платоновича Надежда. Она была настоящей красавицей. Вот здесь она тоже изображена. И здесь Иван Платонович Комлин. Он был председателем попечительского совета, в который входили не только учителя, священники, входил и Василий Платонович. Попечительский совет собирался несколько раз в месяц и занимался тем, что решал насущные вопросы. И практически постоянно в числе гимназисток были девочки, чьи родители не могли обеспечить их одеждой, обувью, письменными принадлежностями, не могли оплатить учебу, не могли оплатить проживание в общежитии. Все это брал на себя попечительский совет. Даже в архивных материалах есть такой момент интересный, когда попечительский совет обращается к властям городским с тем, чтобы они позаботились о том, чтобы привезти воду с речки, и для этого воспользоваться обозом с лошадью из пожарного депо, ссылаясь на то, что вода в колодце в гимназии непригодна для питья. Также вот здесь мы видим Приходское Усть-Сысольское училище. Здесь мы видим Василия Платоновича Комлина. Он вместе с молодыми артистами после спектакля «Похищенная невеста». То есть они оплачивали и проведение вот таких спектаклей в учебных заведениях. Естественно, не оставались без внимания ни городская тюрьма, к церковным праздникам. Они тоже входили, оба брата, в попечительский совет тюремного замка Усть-Сысольского. Тоже всегда на Пасху в обязательном порядке подарочные наборы для узников. Благотворительная деятельность, конечно же, с началом Первой мировой войны достигла беспрецедентных масштабов. Комитет, который основала супруга
Сергея Александровича и Елизавета Федоровна. Отделение комитета находилось и в Усть-Сысольске. Поддержка семей, чьи члены ушли на фронт. Кроме того, оба брата были в числе первых, которые взяли на себя содержание так называемых именных коек в лазаретах. И в течение всей мировой войны они обеспечивали необходимым материалом, необходимыми средствами тех, кто в этом лазарете лежал. Если говорить о благотворительности, то нельзя не сказать и о детском приюте Алексеевском. Так он был назван в честь цесаревича Алексея. Он у нас появился в городе в 1908 году, и примерно около 30 сирот было в этом приюте. Он не имел средств для содержания, и горожане вносили посильную лепту. Еще хочу добавить по поводу женской гимназии, что вплоть до 18 года, пока существовала гимназия, купцы Комлины ее поддерживали. И даже после революционных событий, когда гимназия осталась без средств к существованию, они свои свободные средства, это была очень большая сумма, 4000 рублей, не на правах благотворительности, просто для того, чтобы гимназия продолжала развиваться. И еще 2000 были заняты в кредитной организации. Василий Платонович Комлин, достойный сын коми земли, закончил свой земной путь в пасхальные дни 1933 года. Лишенный всего немалого имущества, он сохранил и честь, и достоинство, а главное, не отрекся от веры.